Все, стой, Ваня. Шайтана мала. Опасный момент. Сзади Кариб стоит. Ваня, уезжай оттуда. Это он дернуть хотел, а? Но он сам не может заехать теперь. Деревья. Все, мотай лебедку. Не, лебедку надо. Иначе мы сейчас тут все станем. И так уже 3 машины. Подцепили на Патрике лебедку. Сейчас немножко вверх подлебедимся, а потом дальше будем выбираться. Короче, УАЗика немного подлебедили, залезли. Сейчас будем решать с Лексусом и Карибом. Резко назад уходит. Опа, на бок кренит. Аж заглушилась машина. Интересно. Пробуй опять. Пытаемся еще разок. Вот с бугорка хорошо сейчас должно. Колеса как бы прямо держи. Прямо, прямо. Так, а вот та не получилось. Давай еще маленько, можно?
закатали подъемы, все машины встают. Все. Все, наверное, сейчас будем лебедить. Пробуем направо сейчас уехать. Совсем может стащить куда? Не, дальше. Может и ниже. Нет, короче, сейчас скатишься совсем. Зацепили Lexus. Через несколько трассов за УАЗика. УАЗика на всякий случай еще привязали. По чуть-чуть вылазит. Через динамику, правда, ну ничего страшного. Пытаемся выровнять Лексуса. Вот стаскивает при лебежении на дерево. Тут сильно не заедешь. Езжай. Право. Не, влево. Попыточка. Не. Направо руль. Направо и назад. Тра-та-та не получилось. И потихоньку тоже не получается. Давай я назад. Давай, вот так. Подожди! Воздух отъезжает. Заехали на полчаса. В итоге уже часа полтора или два возимся. Попробуем раскачку. Масса большая. Гора тоже нехилая такая. Андрюха тут. Как вам ощущения? Нормально. Что, до весны? Нормально. Андрюха поехал. Видимо, скатиться или выставиться хочет. Ну, я думаю, это назад уже нет. Не ползет, но на деревья сносит. Ой, не пройдет. Уже теперь съезжать по ходу. Не, еще хочет назад. Ну что, закатываешься? Что, ты вниз скатился и еще там встал, а? Ух, куда понесло-то?
Пробуем потихонечку. Вроде стоим на ровном месте. Нифига. Горка интересная, конечно. Уже походу шины просто замылены там, песком, снегом. Ты туда? Веточку отогнем. Йо-йо. Фига, он как быстро-то. Как очково-то. Конкретно можно... Алексей погнал. Решили спуститься. И проще еще раз заехать. Наверное, проще. Или не проще. О, нифига не проще. Выезжать-то как теперь? Лебедка. УАЗик там, пока у него ролик, заклинил. Надо что-то делать. А здесь Андрюха, походу, накатал уже. Нашлифовал. Салон-то выветрили. Леха, тем не менее, выбрался. Стой, стой, стой! Спустили колеса, развернулись, выбрались. Андрюха приспустил колеса. Пробует еще раз. Lexus тоже приспустил, заехал. Вообще легко. Давай погреем. Все, сейчас пока на полпути оставляем Андрюху Кариба. Ждем Василия на прадике. Сейчас привезет ролик. Починим УАЗика и подтянем Кариба. Приехал Василий. Ролик привез. Надеюсь, подойдет. Починим Патрика и будем Кариба доставать. Дотащили Андрюху до верхних берез. Сейчас немножко направление изменим, чтобы в Лебеди пока решили свалившуюся березку оттащить, чтобы напрямую выходить. Потому что тянем сюда, а там через угол получается. Ну вот, все, затащили Андрюху Кариба. Василий помог. Сейчас
стартуем до дома. На этом наша покатушка завершилась. Всего доброго. Всех с наступающим. Еще раз. До скорых встреч.